Второй этап монтажа и штукатурки камина. Что было сделано? Были, как видно, выставлены уголки. Вот здесь уже часть это заштукатурена одна. Вот тут была проложена сетка, серпянка, для того, чтобы примыкание разнородности поверхности не было микротрещин. Уголки были везде, по всему периметру выставлены, как видно. Внутри тоже будет проложена. Вот тут, где примыкание, будет проложена тоже сетка. И в дальнейшем вот в этом месте тоже будут заложены уголки. Сейчас подготовлено под оштукатуривание.